Добрый день, многоуважаемые коллеги. Мы продолжаем наши очередные трансляции. Сегодня разговор пойдет, как написано в названии этой презентации, «Кашель. Проблемы и решения», но я думаю, что это слишком скромное название, потому что мне представляется, что сейчас в нашем обществе, да и не только в нашем обществе, а по всему миру, более популярного симптома, который бы обсуждался, наверное, просто нет. Все, что связано сегодня с кашлем, это все витает в облаках опасность коронавирусной инфекции, потому что все рекомендации, все, что известно, все, что было известно, что сейчас известно, я думаю, то, что будет известного нового, все равно все это будет начинаться с клинической картины ковидной инфекции, где кашель будет так или иначе обсуждаться. Я уже не говорю о том, что начинается сезонная история, вирусная история, и опять кашель будет каким-то образом фигурировать. В общем, несмотря на то, что о кашле написано много, кто только этим вопросом не занимался, какие только алгоритмы не существуют, все равно о нем постоянно и постоянно будет идти речь. И в сегодняшнем нашей встрече я с большим удовольствием приветствую Андрея Алексеевича Зайцева. У него очень много титулов. Он и профессор, он и главный пульмонолог Министерства обороны Российской Федерации, и главный пульмонолог госпиталя Бурденко, и президент Межрегиональной ассоциации специалистов респираторной медицины, ну и еще и заведующий кафедрой. Словом, огромное количество регалий. Я всего лишь, к моему стыду, один раз слушал выступление Андрея Алексеевича и понял, он должен быть в нашей студии рано или поздно. Этот исторический момент наступил, я вас приветствую и даю возможность вам рассказать. Ну, а я, если будет у вас не будет у вас, вернее, каких-то особых мнений, я там что-то, чего-то буду тоже встревать, если вы позволите. Все, пожалуйста. При большим удовольствием. Я, в свою очередь, хочу вас поблагодарить, Аркадий Львович, за такое приглашение, потому что, конечно же, одни из наиболее популярных мероприятий среди врачей первичного звена, среди терапевтов, это как раз амбулаторный прием. И поучаствовать в подобного рода форумах, конечно же, как минимум очень почетно, но и вполне очевидно заставляет готовиться к подобного рода мероприятиям. Коллеги, конечно, кашель, проблемы и решения. Я постараюсь поговорить в том числе и о ведении пациентов с новой коронавирусной инфекцией. И здесь, мне кажется, будут, ну, по крайней мере, некоторые удивительные вещи, которые бы мне хотелось вместе с вами обсудить. С чего начать, коллеги? Конечно, с того факта, который уже озвучил Аркадий Львович по части настолько распространенного симптома, каковым является кашель, что, наверное, ничего другого и придумать уже невозможно. По одной простой причине. Есть даже совершенно понятное доказательство того факта, что на амбулаторном приеме подавляющее число пациентов именно с жалобами на кашель. И вот результаты эпидемиологического исследования, которые вы видите на этом экране, совершенно четко нам говорят о том, что каждый пятый пациент, который пришел к врачу в поликлинику, да, вне зависимости от региона проживания, это на самом деле пациент с жалобами на кашель. Действительно, 19% на амбулаторном приеме в любой стране мира это пациенты с жалобами на вышеозначенный симптом. Есть еще более интересная информация, одна из самых новых. Маленькая страна Финляндия, в которой удалось проанкетировать в один определенный день всех госслужащих этой страны. Обратите внимание, интересные данные получили статистически. Порядка 14 тысяч всего госслужащих в Финляндии. Из них подавляющее число 80% женщин и средний возраст там 47 лет. Но при этом одновременно в один день предъявляли жалобы на кашель острый 373 человека, 174 на подострый кашель и 421 были уже пациенты, по большому счету, с хроническим кашлем. То есть, если посчитать, то порядка 8% госслужащих этой страны одновременно предъявляли подобного рода жалобы.
И в принципе сейчас совершенно четко называется цифра, что если взять вообще все хронические заболевания, в том числе сопровождающиеся кашлем, то порядка 15% жителей любой страны предъявляют жалобы на данный симптом, ну вот практически одновременно. Поэтому, конечно же, пульмонологи в этом отношении не останутся без пациентов, к сожалению. Вот, а учитывая тот факт, что сейчас творится и с COVID-19, и с острыми респираторными инфекциями, конечно, таких пациентов будет много, и нам вновь и вновь придется возвращаться к алгоритмам ведения этих пациентов. Очень интересные данные, коллеги, по части определения. Если до 2010 года мы возьмем какие-нибудь гайдлайнсы зарубежные, то там совершенно четко описывались какие-то физические характеристики этого кашля. И на самом деле, наверное, лучшее определение мы найдем ни много ни мало в большой медицинской энциклопедии 1959 года, где устами профессора Шварца было сказано, что это рефлекторный акт, играющий большую роль в самоочищении дыхательных путей, как от инородных тел, попавших извне, так и от эндогенно образовавшихся продуктов. То есть в этом определении мы найдем все. Нам нужно сделать кашель эффективным, да, продуктивным, для того, чтобы в конечном итоге произошло очищение дыхательных путей с речью выздоровления пациента. И вот удивительным образом ряд международных гайдлайнсов, в частности китайские, австралийские коллеги, каким-то образом даже взяли это на вооружение, и уже в определении кашля появляются чрезвычайно здравые клинические моменты. Кашель – это рефлекторная защитная реакция человеческого организма, направленная на выведение из дыхательных путей секрета и вредных элементов. И для нас совершенно понятным становится алгоритм, по большому счету, даже фармакотерапии, который мы предъявляем, соответственно, к какой-либо клинической ситуации. По длительности классификация вам, я думаю, что всем известна. Острый до 3 недель, подострый постинфекционный от 3 до 8 недель. И о хроническом кашле мы говорим тогда, когда пациент предъявляет подобного рода жалобы более 8 недель к ряду. Ну и классификация, которая известна совершенно всем, а вот, наверное, в последние годы, наверное, всем без исключения лицам в любой стране мира. Продуктивный и непродуктивный кашель. Сухой и, соответственно, с экспекторацией мокроты продуктивный кашель. И если мы объединим эти две классификации, когда рассматриваем какую-либо клиническую ситуацию, для нас все должно встать на свои места. Потому что 95% пациентов с острым непродуктивным в начале кашлем – это пациенты с обычной простудой, то есть с патологией в основном верхних отделов респираторного тракта. Когда мы говорим об остро возникшем продуктивном кашле, значит мы понимаем, что речь идет о поражении либо эпителия нижних уже отделов, либо в рамках острого бронхита, либо в рамках хронического бронхообструктивного процесса, вернее, так сказать, обострения этого заболевания. Либо уже поражение респираторных отделов легких, либо пневмония, либо специфический процесс. А вот слово «хронический кашель», по большому-то счету, мы должны отдавать себе отчет в том, что под маской хронического кашля может скрываться все, что угодно. Начиная от доброкачественного гранулематоза или там, приема ингибиторов ангиотензин, превращающего ферменты, и заканчивая неопластическими процессами. То есть слово «хронический кашель» должно настраивать нас только на один лад. Мы должны назначить пациенту алгоритм обследования, который приведет к верификации диагноза и только после этого назначению соответствующей фармакотерапии. Конечно же, звучит емко, звучит как-то неожиданно, но с другой стороны речь идет о банальных обследованиях, об обычном физическом наблюдении за пациентом, аускультации легких, ну и ряд нехитрых процедур, в первую очередь рентгенография органов грудной клетки, либо придаточных пазух носа, верификация диагноза и только после этого назначение лечения. Повторюсь, сухой кашель непродуктивный, чаще всего кашель, обусловленный поражением верхних дыхательных путей в рамках простуды и целый ряд других процессов, которые, безусловно, сопровождаются кашлем, но речь идет о хронических заболеваниях. Продуктивный кашель, поражение эпителия либо респираторных отделов, нижних отделов респираторного тракта. И в принципе, анализируя ситуацию по части ведения пациентов с кашлем, можно выделить 3 основных проблемы. Это неоправданно широкое применение антибиотиков у пациентов с остро возникшим кашлем, отсутствие алгоритмов протоколов ведения больных с хроническим кашлем в амбулаторной практике, нерациональная противокашлевая и мукоактивная фармакотерапия. Итак, давайте сначала по антибиотикам.
Обратите внимание, конечно, термин ОРВИ, он включает в себя целый ряд острых инфекций вирусной этиологии, которые сопровождаются целым рядом клинических симптомов. То есть это не конкретная нозологическая форма, это термин, который объединяет в себя целый ряд подобного рода процессов. И, конечно же, когда мы поговорим о остром бронхите, остром тонзиллофарингите, соответственно, это все заболевания первичной вирусной этиологии. Сирич антибиотикотерапии в этих ситуациях совершенно не оправдана и назначаться не должна. Но вот беда, к сожалению, как в российской практике, так и в зарубежной. Подавляющее число, в первую очередь, пациентов, переносящих обычную простуду, хотят получать антимикробную терапию. В данном исследовании, которое вы видите на этом экране, опубликованное в 2019 году, европейский протокол, порядка 40% пациентов с простудой пришли к врачу с одной единственной целью, для того, чтобы врач им выписал рецепт на антибиотик. Порядка 32% с остро возникшим кашлем на амбулаторном приеме заявили о необходимости выписки антибиотика по данному поводу, для того, чтобы они выкупили его в аптечном учреждении и начали принимать. Конечно, ситуация совершенно неправильная, и мы в ряде случаев соглашаемся с нашими пациентами, с одной стороны, пытаясь не пропустить какой-то бактериальный процесс, назначая антибиотик, с другой стороны, думая о том, что профилактическое назначение антибиотика приведет, соответственно, к недопущению профилактики бактериальных осложнений. Все это очевидный миф, и с точностью да наоборот. Если мы столкнемся через определенный промежуток времени с естественным вот таким вот развитием заболевания, в частности, например, с постгриппозной пневмонией, и если пациент уже получал неоправданную антибиотикотерапию, вполне очевидно, мы столкнемся с резистентными штаммами пневмококка, требующими уже совершенно иной фармакотерапии. Конечно, целый ряд мероприятий мы с вами должны предпринимать в реальной клинической практике для того, чтобы снизить частоту неоправданного назначения антибиотиков. Ну и в отношении острого бронхита в нашей стране диссертационная работа, обратите внимание, 86% получает на старте антибиотики. Конечно, это совершенно неправильно. Конечно, это ведет к росту антибиотикорезистентности. Я уж не говорю про частоту нежелательных явлений, которые мы как-то не оцениваем в подобного рода ситуациях, а они могут быть достаточно жизнеугрожающими. Что делать для того, чтобы не пропустить бактериальную суперинфекцию? Конечно, у нас с вами есть несколько прекрасных алгоритмов, которые не позволяют назначать антибиотики не по показаниям. Конечно, это определение С-реактивного белка, либо прокальцитонина, которое возможно действительно внедрить в любом лечебном учреждении. И уровень прокальцитонина меньше 0,25 нанограмм на миллилитр, и уровень С-реактивного белка меньше 20 миллиграмм на литр совершенно четко свидетельствуют, да, о том, что перед нами первичная вирусная этиология заболевания, либо альтернативный бактериальному процессу, да, какой-то процесс. Конечно же, это потребует лишь диагностики, но никак не назначения антимикробной химиотерапии. И, безусловно, та ситуация, которая в настоящее время наблюдается при лечении пациентов с новой коронавирусной инфекцией, тоже заставляет задуматься об этом факте. Я думаю, что те протоколы, которые фигурируют в даже средствах массовой информации, фигурируют в различных там врачебных сообществах, касающихся применения антибиотиков, конечно, это совершенно неправильно. Здесь некое сходство COVID-19 с обычной простудой не нужна, безусловно, при первичном вирусном процессе антибактериальной терапии. Она не привносит никакого эффекта. Она лишь сопровождается целым рядом нежелательных явлений и ведет к росту антибиотикорезистентности. И здесь же, равно как и при ОРВИ, при COVID-19, назначение антибиотиков нецелесообразно подавляющему числу пациентов. Собственное исследование вы видите на этом экране. Прокальцитонин. Именно этот биомаркер должен исследоваться у пациентов с COVID-19 по части определения необходимости к антибиотикотерапии. Так вот, видите, у всех поступивших в стационар, вне зависимости от объема поражения, то есть это средне-тяжелое течение и тяжелое COVID-19, уровень прокальцитонина был менее 0,5 нанограмм на миллилитр, они не нуждались в назначении антибиотикотерапии. И, кстати говоря, в последующем подавляющее число, 90, наверное, 8% этих пациентов до выздоровления не нуждались в назначении антимикробной химиотерапии. Поэтому еще раз, глубоко уважаемые коллеги, как и в плане ОРВИ, так и COVID-19, я обращаю ваше внимание на тот факт, что антибиотики должны назначаться
только при наличии показаний. И остро возникший кашель в первую очередь, да, требует, конечно же, назначения симптоматической терапии. И первая наша с вами задача – не назначать антибиотики в подобного рода клинических ситуациях. Помните, я упоминал о хроническом кашле. Здесь, коллеги, на самом деле целый алгоритм мы должны с вами применить к пациенту. Он достаточно простой, действенный, но при этом это единственная, на самом деле, правильная стратегия для того, чтобы верифицировать процесс и только после этого назначать соответствующую терапию. Результаты потрясающего исследования, которое вы увидите, заставляют нас думать об этом алгоритме, который может построить следующим образом. Порядка 40% это патология хроническая со стороны верхних отделов респираторного тракта, постназальный затек. Соответственно, хронический бронхообструктивный процесс астмы, их область 30%, ГЭРБ 20%. И, соответственно, 10% это различные заболевания, включая неопластические процессы, бронхоэктазы, гранулематозы и так далее, и так далее. Итак, перед нами алгоритм. Видим перед собой пациента, предъявляющего жалобы на кашель более 8 недель, рентген грудной клетки в обязательном порядке. Осмотр лор-специалиста, спирометрия с бронходилатационным тестом. Да? И в отношении гастроэзофагальной рефлюксной болезни этот вопрос, кстати говоря, я думаю, что мы зададим Аркадию Львовичу. На мой взгляд, в терапевтической практике совершенно нехитрая возможность и совершенно правильная. Если мы думаем о гастроэзофагальной рефлюксной болезни, мы же все терапевты, мы можем назначить H2-гистаминоблокатору, что приведет, в общем-то, к регрессу и вне пищеводных проявлений этого процесса в виде купирования кашля. Вот такой вот нехитрый алгоритм, который, так сказать, легко реализовать в амбулаторно-поликлинической системе. И это очень важный момент по части того, чтобы у нас были хорошие исходы у пациентов, обратившихся с жалобами на хронический кашель в наши соответствующие поликлинические учреждения. Итак, стандарт диагностики: анамнез, физикальное обследование, рентгенография органов грудной клетки, спирометрия с бронходилатационным тестом, осмотр лор-специалиста. Вот по большому-то счету, некий небольшой алгоритм, но он уже позволит практически, наверное, в 70-80 случаев поставить диагноз и назначить лечение. И поверьте, если это будет хронический бронхит, либо хроническая обструктивная болезнь легких, противокашлевые препараты будут скорее на последнем месте, нежели на первом. Далее, коллеги, третья проблема – актуальный выбор противокашлевой и мукоактивной фармакотерапии. Здесь повод вспомнить нашего учителя Владимира Николаевича Абросимова, который знал о кашле очень многое, и, конечно, мы его всегда вспоминаем, читая подобного рода доклады. Он говорил: у нас есть препараты от кашля, собственно, супрессанты, подавляющие кашель в центральном либо периферическом звене, и есть мукоактивные лекарственные средства, то есть препараты для кашля, у которых есть свой субстрат, на который они могут воздействовать, мокрота, и тем самым воздействие именно на секрет, отделяемый пациентом, мы можем приводить к разрешению данного клинического симптома у наших больных. Итак, для рационального выбора препарата необходимо оценить продуктивность кашля, характер отделяемого секрета, слизистой либо гнойной вязкость и количество. Далее оцениваем интенсивность и степень влияния кашля на состояние пациента. Утомление, болевой синдром, нарушение общения, сон и прочее. То есть мы выясняем, насколько кашель влияет на качество жизни. И если оно значительно снижено, что мы делаем? Мы стараемся помочь пациенту, назначив симптоматическую терапию для того, чтобы снизить выраженность этого симптома. С симптоматической целью назначаем противокашлевые препараты. Итак, но есть несколько правил. Мы понимаем, что назначать противокашлевые препараты мы можем только в ситуациях, значительно ухудшающих качество жизни больного. А вот просто назначать их для того, чтобы улучшить, так сказать, качество жизни, не столь серьезно влияющее на пациента, а тем паче у пациентов с остро возникшим продуктивным кашлем, конечно, нецелесообразно, потому что это приводит к нарушению мукоциллярного клиренса. Кодеин-содержащие препараты, которые с 2011 года отпускаются только по рецепту, и совершенно справедливо, обладают целым рядом нежелательных явлений, поэтому их возможно использовать только лишь у пациентов в основном с онкологическими процессами, рак легкого, поражение костей скелета, тем больным, которым кашлять вовсе нельзя, у которых кашель может сопровождаться кровохарканьем, кровотечением, пневмотораксом, переломами ребер. Конечно, в этой ситуации, памятуя о нежелательных явлениях, мы все-таки кодеин-содержащие препараты можем назначить. Конечно, для амбулаторной практики это не так часто происходит.
Что мы делаем, коллеги, когда нам нужно улучшить качество жизни и при этом, соответственно, не ухудшить мукоцеллярный клиренс? И вот в последние годы у нас появился препарат, который не нарушает данное звено, который, наоборот, за счет противовоспалительных свойств способствует даже очищению дыхательных путей, но при этом обладает собственным противокашлевым действием. Речь идет о таком препарате, как рингалин, и компания-производитель позиционирует возможность применения этого лекарственного средства как при сухом, так и при продуктивном кашле, так как он не нарушает мукоцеллярный клиренс. При этом, коллеги, у нас есть с вами целый ряд клинических исследований, которые доказывают возможность подобного рода стратегий. Обратите внимание, в этом исследовании назначение рингалина, обладающего трехкомпонентным механизмом действия, в том числе противовоспалительным, не только противокашлевым, приводит к тому факту, что привлечение мукоактивной фармакотерапии, а она действительно назначается большей части пациентов где-то на 3-5 сутки, когда появляется продукция мокроты на фоне простуды. Так вот, у большинства пациентов, по крайней мере у 40 из них, не требовалось привлечения подобного рода терапии, если они получали на предшествующем этапе рингалин. При этом, если получали чистый, соответственно, противокашлевой препарат, так центрального действия, речь идет об атомирате, привлечение данных методов мукоактивной терапии требовалось подавляющему числу больных. Плюс к этому опубликовано сейчас плацебо-контролируемое исследование, которое доказало возможности применения рингалина у пациентов с простудой, если они предъявляют жалобы на кашель. И оказалось, что, конечно же, привлечение рингалина сопровождается более быстрым регрессом симптомов по сравнению, соответственно, с плацебо, что позволяет рекомендовать этот препарат для купирования явлений кашля на фоне простудного заболевания. Ну и, наконец, целая часть пациентов, которые предъявляют жалобы на кашель после выздоровления от простуды, так называемый постинфекционный кашель. Это тоже серьезная проблема на самом-то деле, потому что любой из нас, я думаю, испытывал подобного рода симптом, который связан с гиперреактивностью трахеобронхиального дерева и сохраняющимися элементами воспаления, и сохраняющимися изменениями мукоцеллярного клиренса, на которые мы можем повлиять тоже с помощью данного препарата. И в исследовании, результаты которого вы видите, рингалин продемонстрировал хорошие результаты по части купирования постинфекционного кашля по сравнению с альтернативными стратегиями. По опыту могу сказать, что порядка 70% больных с постинфекционным кашлем после назначения рингалина демонстрируют, соответственно, регресс данного симптома. У части пациентов необходимо усиление данной терапии с привлечением ингаляционных бронходилататоров, в частности ипротропия бромида, ну и в более редких случаях привлечение ингаляционных стероидов с целью, соответственно, купирования явлений такого вот постинфекционного кашля. Конечно, в данном контексте не обойтись без коронавирусной инфекции, потому что порядка 60% больных предъявляют жалобы на данный симптом. Но вот здесь, коллеги, совершенно другой диссонанс, и мне кажется, в части ведения пациентов с COVID-19 в отношении противокашлевой терапии, потому что мы склонны почему-то анализировать эту клиническую ситуацию с целью необходимости назначения мукоактивных препаратов, ну и плюс ряд публикаций, посвященных этому поводу, в том числе рекомендации по ведению пациентов с новой коронавирусной инфекцией, не помогают нам в этом. Потому что на самом-то деле кашель у пациентов с COVID-19 непродуктивный. Нет продукции мокроты у этих больных. Другой механизм поражения легочной ткани у пациентов. Интерстициопатия, вирус-ассоциированное поражение легких. Наверное, по-другому и не скажешь, вот что происходит с нашими пациентами. И, конечно, здесь мы можем добиться эффекта только назначением противокашлевых препаратов. Вот из той практики, которую мы в своей клинике стараемся получать, конечно, кадеин содержащие препараты назначать не стоит, потому что и в этой ситуации, так как они влияют на дыхательный центр, конечно, у пациентов с нарушением газообмена их назначение нецелесообразно. Что назначать? Здесь уже препараты центрального действия вполне себе будут хороши. Например, бутамират в комбинации с рингалином. Вот хорошая стратегия для того, чтобы купировать явление кашля у пациентов с новой коронавирусной инфекцией. Так как здесь совершенно другой механизм, и я еще раз повторюсь, именно противокашлевая терапия у пациентов с новой коронавирусной инфекцией.
В отношении мукоактивных препаратов это лекарственное средство, позволяющее управлять кашлем через изменение количества и свойств бронхиального секрета слизи. У нас есть три группы: мукокинетики, муколитики и мукорегуляторы. И, конечно же, вот для каждой клинической ситуации у нас есть определенные возможности для того, чтобы побыстрее купировать данный симптом, потому что мы понимаем механизм действия каждой из этих групп лекарственных средств. Я поясню. Муколитики, они влияют на гель-слой, то есть, собственно, на мокроту. Конечно же, много мокроты, вязкой, разжижение ее приведет к улучшению состояния пациента. Муколитическая терапия. Мукорегуляторы, они воздействуют на бакаловидную клетку, заставляя эту клетку вырабатывать качественное и количественно нужный для пациента секрет. Когда это применимо? Когда пациент постоянно отделяет мокроту, например, фенотип хронического бронхита с постоянным продуктивным кашлем. Длительное применение карбоцистеина, конечно, приведет к уменьшению количества мокроты и улучшению состояния наших больных. Мукокинетики влияют на золь-слой, то есть реснички движутся в этом слое. Оводняя этот слой, реснички движутся более ускоренным темпом, да, в более жидком, соответственно, пространстве, конечно, улучшается отхаркивание. Отхаркивающие препараты. Наверное, препараты со смешанным механизмом действия будут при малопродуктивном кашле более востребованы, например, чистым муколитики, так как нет этого субстрата. Ну и, конечно, стимуляторы мукоциллярного клиренса – это бронхорасширяющие средства, которые тоже способствуют улучшению мукоциллярного клиренса у пациентов, как правило, с бронхообструктивными заболеваниями. Мукокинетики прямого рефлекторного действия. Только лишь 3 стратегии возможны. Да? Это плющ, тимьян и первоцвет комбинированные препараты, потому что они обладают доказанным эффектом и обладают собственным муколитическим действием. Остальные, алтей, корень солодкий и так далее, в рамках исследований не изучались и обладают только лишь рефлекторным механизмом действия, не позволяющим реализовывать хороший мукоактивный эффект. Гипертонический раствор 7% и бронхоэктазы. Гвайфеназин, препарат растительного происхождения, обладающий прямым мукоактивным действием, муколитическим и мукокинетическим, и поэтому он входит в состав комбинированных препаратов. Далее, коллеги, муколитики и мукорегуляторы. Ацетилцистеин – чистый муколитик, препараты смешанного механизма действия, бромгексин, амброксол, карбоцистеин, мукорегулятор. Вот, соответственно, небольшая классификация, которая позволяет, зная фармакологические основы, в той или иной ситуации применять эти лекарственные средства. Буквально 2 слова еще раз прокомментирую. Ацетилцистеин – точка приложения бронхиальный секрет слизи. Пневмония, много мокроты. Конечно же, ацетилцистеин сделает ее более жидкой, улучшится отхаркивание. На фоне простуды малопродуктивный кашель, нет субстрата. Вряд ли применение этого лекарственного средства способно улучшить клиническое состояние пациента. Карбоцистеин, я уже упоминал, ситуация, когда пациент постоянно отделяет мокроту. Да? Конечно же, длительная терапия Хоббл, соответствующего фенотипа, хронический бронхит. В этой контексте применение карбоцистеина будет наиболее востребованным. Амброксол и, соответственно, бромгексин. Препараты со смешанным механизмом действия, муколитики и обладающие еще и мукокинетическим эффектом. Помните, мы о них говорили. Практически как вот препараты фитотерапевтические, содержащие там плющ, тимьян и первоцвет. Вот это все препараты со смешанным механизмом действия. Конечно же, когда на 5-е сутки, например, у пациента с простудой появляется малопродуктивный кашель, конечно же, применение именно этих препаратов с смешанным механизмом действия позволяет быстрее добиваться клинического эффекта, нежели, например, альтернативные стратегии. Поэтому, коллеги, безусловно, наблюдая какого-либо больного в реальной клинической практике, давайте сначала подумаем о цели назначения данных лекарственных препаратов. Да? Если пациент предъявляет жалобы на непродуктивный кашель, COVID-19, давайте подумаем, зачем ему мукоактивные препараты. Давайте улучшим качество жизни этого больного назначением соответствующих противокашлевых средств рингалин, бутамират. Если у пациента малопродуктивный кашель на фоне простуды, давайте подумаем о препаратах смешанного механизма действия. Давайте подумаем, соответственно, о рингалине, если нам нужно еще и улучшить качество жизни этого пациента, потому что за счет противовоспалительных свойств и противокашлевых мы сможем добиваться вот такого вот трехкомпонентного эффекта у наших с вами пациентов, переживающих простуду, в том числе улучшая качество жизни наших больных. И, конечно, глубоко уважаемые коллеги, этот алгоритм, который вы видите на этом экране, конечно, не отражает все
точки зрения вполне очевидно, но с другой стороны основные направления он, конечно же, показывает. Непродуктивный кашель, противокашлевые препараты при наличии показаний, привязка макротимоколитики, прискудные препараты со смешанным механизмом действия, в сочетании с гиперреактивностью бронхообструкции комбинированные препараты, содержащие в одной лекарственной форме несколько стратегий. И именно такая ситуация позволит быстро справляться с явлением продуктивного кашля у пациентов, например, с обострением хронического бронхита. Ну что ж, глубоко уважаемые коллеги, я благодарю вас за внимание и передаю слово ведущему Аркадию Львовичу. Спасибо большое, Андрей Алексеевич. Но пользуясь тем, что профессионал такого уровня у нас в студии, мы должны его так просто не отпустить. Поэтому у меня есть свои вопросы. Но вначале, я думаю, мы попросим вас ответить на вопросы наших зрителей. Что назначить при переходе продуктивного кашля в сухой на фоне мукоретиков при ОРВИ? Ну, вопрос как раз следующего характера. Если речь идет о постинфекционном уже таком кашле, подкашливании, который сохраняется после перенесенной простуды, то, конечно же, противокашлевые препараты, рингалин, который был представлен в моем выступлении, будет, наверное, оптимальной стратегией для того, чтобы улучшить качество жизни. Больше пока нет вопросов, да? Ну, тогда у меня, Андрей Алексеевич, вот в последних разнообразных алгоритмах, которые вот представляют разные терапевты прежде всего, сказано, что при наличии кашля первое действие – это узнать у пациента, принимает ли он ингибитор АПФ. Буквально прямо чуть ли после «здравствуйте» вопрос про ингибитор АПФ. Вот насколько это, то, что это бывает, понятно, на ингибиторы, но все же зависит, наверное, если дошел ребенок, тоже зачем ему задавать такой вопрос, да? Я тоже, да, конечно, в этом уверен. Да, то есть надо понимать, кто пришел с этим кашлем. Обязательно. Потенциально вообще, он может вообще, не знаю, получать ингибитор АПФ, в принципе, там, не знаю, пришел там какой-нибудь метаболический человек с гипертонией, ну, тут хоть какие-то есть. Да, конечно. Вот это. Теперь второе. Ну, вот я же тоже очень много рассказываю про рингалин. Ну, рингалин – это же особая технология производства, вот эти релизоактивные препараты. Вы могли бы что-нибудь в этом плане сказать, потому что постоянно задаются вопросы, что, ну вот, что это за препарат, если там такие дозировки маленькие, ну, насколько вообще это чуть ли не какая-то, не знаю, гомеопатия? Аркадий Львович, сложный вопрос для меня, потому что я тоже, как и вы, клиницист в первую очередь, поэтому я привык просто-напросто доверять и собственным клиническим наблюдениям, с одной стороны, но и результатам плацебо-контролируемых исследований. Поэтому, наверное, не распространяясь по части механизма действия, это все-таки удел, конечно же, ученых и возможности объяснения, как это все работает. Я лишь могу сказать, что этот препарат обладает плацебо-контролируемым исследованием, что, конечно же, очень здорово. Например, так сказать, по части ведения пациентов с простудой. И навскидку, даже при продуктивном кашле среди всего списка наших препаратов мукоактивных только лишь 2 стратегии, там фитотерапевтические и амброксол, обладают плацебо-контролируемыми протоколами. И о них идет, так сказать, всего лишь о 2 речь. И здесь еще, по крайней мере, 2 плацебо-контролируемых протокола, которые были опубликованы в отношении рингалина. Ну, как это не доказательство определенного рода эффективности? Да, вот. Ну, скептик, но тем не менее скептикам мы тоже должны ответить, что действительно такая технология, она достаточно уникальная, она абсолютно российская, и вот это релиз-активные вот вещества, суть которых, ну так, если не вдаваясь ни в какие дебри, суть очень простая. Берутся наименьшие концентрации вещества, но и с помощью технологий очень современных, с
помощью дополнительных каких-то ингредиентов доводится эта низкая, малая концентрация до хорошего клинического эффекта, который затем на практике в виде плацебо-контролируемых исследований и подтверждает эффективность и безопасность. Вот есть вопрос. Да, Коля, интересный вопрос, потому что к фенспириду, ну вот всегда вопросов много по одной простой причине. Помните, я говорил про постинфекционный кашель? Но вот в его патогенезе основное звено занимает гиперреактивность трахеобронхиального дерева. А гиперреактивность, она обусловлена либо сохраняющимся воспалением, да, либо, так сказать, собственно, нарушенным мукоциллярным клиренсом, то есть наличием, соответственно, мокроты в трахеобронхиальном дереве, и все это сопровождается, конечно, вот таким вот кашлем. Так вот, фенспирид, он, являясь нестероидным противовоспалительным препаратом, все-таки убирал какую-то часть воспаления, да, и, соответственно, естественным образом происходил регресс вот вышеозначенного постинфекционного кашля. Но, конечно, это не противокашлевой препарат, и только лишь одно из свойств его было таковым, что он вдруг, так сказать, начал использоваться по данному поводу. Но, как вы знаете, целый ряд нежелательных явлений, которые сопутствовали подобного рода фармакотерапии, в настоящее время привели к тому, что он изъят из рынка, ну, большинства, наверное, стран, в России так уж точно. Ну, конечно же, он не может использоваться в нашей клинической практике. Вот. Да и еще раз повторюсь, это не противокашлевой препарат, никакого отношения к нему не имеющий. Но в отношении плющ, тимьян и первоцвет комбинированных препаратов речь идет о таких лекарственных средствах, как миртол, геломиртол, бронхипред. Их достаточно много в настоящее время на рынке. Вот ряд из них обладают даже плацебо-контролируемыми исследованиями и при продуктивном кашле могут использоваться. Хорошо. Я просто уже как терапевт обращаюсь к нашим зрителям. Я понимаю, что сегодня само сообщение было посвящено той наиболее популярной сейчас группе пациентов вот, с различными проявлениями вирусной инфекции. Но все-таки, тем не менее, вот сейчас такая вакханалия с кашлем, что любой кашель, скорая помощь, компьютерный томограф и вперед. И миллионы исследований. Все-таки надо понимать, что кашель может быть и внелегочного происхождения, и это тоже нужно терапевту, во всяком случае, вот в ряд какой-то такой дифференциальной диагностики включать, потому что ну, мы наблюдаем очень много больных, у которых есть кашель, но который связан ну, совершенно другой историей, и все это, конечно, нужно понимать и ну, вот, смотреть больного. Вот, и анамнез собирать, все очень правильно. Ну, и у меня вот есть такой последний вопрос. Мы можем говорить о том, что рингалину все возрасты покорны? Мне кажется, что да. Понятно. И, ну, и не только все возрасты покорны, но и обширная и доказательная база, и различные вирусные ситуации. Это тоже не есть ограничения для рингалина. Да, я добавлю, что у нас в плане той же самой простуды появился действительно потрясающий препарат, потому что если раньше мы, желая улучшить качество жизни пациента, шли на всевозможные риски, блокируя мукоциллярный клиренс, назначение, собственно, противокашлевые препараты. С назначением этого средства эти риски, по большому счету, уходят. Более того, как вы видели в рамках некоторых исследований, это сопровождается за счет противовоспалительного действия еще и улучшением не только качества жизни пациентов, а более быстрее приводит к разрешению, соответственно, этого симптома участия в больных. Так что это действительно очень здорово для определенных клинических ситуаций, которые мы разобрали в рамках выступления. Это вполне себе хорошая стратегия. Спасибо большое. Спасибо большое. А можно мне теперь задать вопрос, если вы позволите? Конечно. Я в тексте озвучивал про гастроэзофагальную рефлюксную болезнь. Вот. И, конечно, всегда у терапевтов возникает вопрос,
Но если есть предположение, что кашель на фоне ГЭРБ, можем ли мы сами, ну вот я как пульмонолог, например, так сказать, в принципе, разбирающийся в этой проблеме, и наши терапевты, назначить нашему больному H2 гистаминоблокаторы без консультации гастроэнтеролога, так сказать, и без каких-то, так сказать, других действий. Вот. Я считаю, что однозначно. Проблема в том, что мы настолько... Вот что было раньше? Раньше было понятно, терапевт был стрелочником. Вот, значит, голова болит к неврологу, ухо болит к отоларингологу, там понос условно к гастроэнтерологу. И вот многие годы сидели терапевты в поликлинике и занимались вот таким, значит, распределением потоков больных по консультантам. За это время не могу сказать, что огромное внимание амбулаторным терапевтам было уделено со стороны вот образовательных каких-то программ. Ведь мы же, наше общество амбулаторный врач, не просто так создали, ведь поликлиника работала и до нас. А потом что произошло? Забрали специалистов. Вот забрали. И терапевта вот с теми взглядами, которые он имел, с тем вот постоянным желанием кого-то попросить проконсультировать, оставили 1 на 1 с больным. Вот просто 1 на 1 с больным. И теперь еще его, ну, условно говорю, заставили разбираться во всем. Он и должен разбираться во всем. Во всяком случае, ГЭРБ он должен поставить, никаких тут трудностей нет, назначить ингибиторы протонной помпы он должен при их неэффективности попросить посмотреть гастроэнтеролога. Это вот моя точка зрения. Здесь нет никаких противоречий ни с чем. Другое дело, ГЭРБ ли это, другое дело, осложненное ли это ГЭРБ. Но это тоже существуют вот эти знаки угрозы, и тревоги, и так далее, и так далее. Все это понятно. Вот это тем, чем мы занимаемся. Показать терапевту, что есть вещи его, а есть вещи, когда нужен помощь зала. Это очень важно. Но по первой части она значительно больше, чем необходимость вот в каких-то консультативных случаях. Но они тоже должны иметь показания, но не так же всех огульно показывать консультантам. Их нет, этих консультантов в таком количестве, просто нет. Поэтому, доктора, вопрос образования терапевта, он же краеугольный. А мы говорим постоянно об одном и том же. Сколько врачей, столько и мнений. Зашел в 305-й кабинет в поликлинику, ушел с этим лекарством, с этим диагнозом. Зашел в 417-й, там тебе совсем другое. А в 516-м сказали, да нет, вообще у тебя ничего нет, и гуляй спокойно. Но 1 на 1 сидит. 1 на 1 сидит. Мы с вами работаем в клинике. К нам поступают больные, в приемном отделении их смотрит врач. Дальше дежурный врач в отделении. Дальше конференции, утренние, административные, клинические. Дальше лечащий врач, заведующий отделением, доцент, профессор. 6-7 человек на одного больного. Минимизируется ошибка, минимизируется. Конечно. А вот в поликлинике ты 1 на 1. Ты 1 на 1, никого здесь нет. Поэтому без понимания, без алгоритмизации, да, без представления, кашель ли это будет, или это одышка это будет, или еще что-то, очень все сложно. Очень все сложно. И вот моя философия, она очень проста. Но вот всю медицину врач-терапевт в поликлинике не должен знать. Но знать то, что на потоке каждый день. Кашель – это на потоке каждый день. И разбираться в этом нужно. Болезни сердца и сосудов на потоке. От этого инвалидизируются, умирают. Онкология – это практически на потоке. От этого инвалидизируются, умирают. Это обструктивная болезнь легких, это сахарный диабет, болезни костей и суставов, которые вынуждают быть, во всяком случае, инвалидами. Вот круг вот всего этого, это вот прерогатива терапевта. Аркадий Львович, если позволите, меня уже вызывают на работу, я не прервусь. Вот. Да. Спасибо вам огромное за приглашение. Спасибо.